Термин «русский чай» в русском языке имеет несколько значений. Прежде всего стоит отметить, что в России изначально выращивали не традиционное чайное дерево, а камелию, из листьев которой готовили чай. Второе значение связано с особенной русской традицией чаепития и давней любовью к китайскому чаю. Наконец, в России также было принято заваривать различные травы в лечебных целях, среди которых особенно выделялся иван-чай, кипрей, пользующийся популярностью на протяжении веков. Простые крестьяне не могли готовить китайский чай. Во-первых, он был дорог, а во-вторых, рядом с крестьянскими избами, в полях, в лугах росли целебные душистые травки. Крестьяне к чаю относились больше как к лечебному напитку. Если кто-то заболевал, чаем можно было лечиться. Софья Андреевна лечила своих дворовых, домашних и крестьян лекарственными травами. Например, пустырник, мята, лаванда хорошо помогали как успокаивающее средство. Тысячелистник как кровоостанавливающее. Бадан как противовоспалительное, а буквица вообще, в принципе, помогала от многих женских недугов. В XVIII веке в России чай употребляли даже больше, чем в Европе. И продукты, сопровождающие чаепитие, были самыми разнообразными. Это какие-то кондитерские, хлебобулочные изделия, сахар собственного приготовления, мед, варенье. Сахар стоил очень дорого. Именно в это время появились интересные народные выражения. Раньше говорили «пить чай в прикуску», «в накладку» или «в приглядку». То есть, когда вызывали ощущение сладости на языке при помощи созерцания кусочка сахара, положенного на сервировочную тарелку. Делали сахарные головы из сахарной свеклы, ее обрабатывали, заливали в конусообразные такие формы, откуда снизу стекала вся жидкость, и он там прессовался. И заворачивали ее потом в такую голубоватую бумагу, и только один маленький кусочек сахара торчал. Поэтому он очень напоминал младенца, запеленутого в пеленку. Отсюда и пошло название «голова». Чай попадает в московское русское государство в период правления Михаила Федоровича в конце 30-х годов 17-го столетия. Но вообще даже по тому слову, которым чай обозначается в том или ином современном языке, уже можно понять, каким путем он попал в ту или иную страну. Скажем, английское слово «чай» происходит от южно-китайского приморского слова «тэ». Уже можно догадаться, что в Англию чай попал морским путем на торговых кораблях. А русское слово «чай» происходит от северокитайского «ча» или «ца», как еще его произносят. Так что тоже без особого труда можно догадаться, что в Россию чай попал сухопутным путем на сухопутных караванах из Северного Китая. Долгое время единственным центром торговли чаем между Китаем и Россией был пограничный город Кяхта. Существовал даже особый кяхтинский язык, который представлял собой смесь русских, китайских, монгольских и бурятских слов. Русские впервые познакомились с китайским чаем еще в XVI веке. Во время освоения сибирских просторов чай нашел своих почитателей при дворе, став не только изысканным угощением, но и главным средством против меланхолии. Автор книг по домоводству Левшин писал: «Свойство сего напитку – осаждать пары, очищать и разжижать кровь, поутру его пьют для возбуждения жизненных духов и аппетита, а через несколько часов после обеда – для способствования пищеварения». Отсутствие знания о способах приготовления традиционного китайского чая породило уникальные народные песни. Среди них особенно выделяется песня, распространенная по различным губерниям, отражающая колорит того времени. Для украшения
Крестьянам ведь, как правило, никто и не объяснял, как именно нужно заваривать этот напиток. Здесь можно провести и параллель с картофельными бунтами. Крестьянам просто не объясняли, какую часть этого иноземного растения нужно употреблять в пищу. Часто вместо того, чтобы есть клубни, начинали срывать листья и даже цветочки. И, конечно, они достаточно ядовитые, крестьяне ими попросту травились, это приводило даже порой к восстаниям. Ну и нечто подобное было с чаем. Крестьяне брали большой котел, кипятили в нем воду и потом высыпали в эту кипящую воду 1 или 2 мешка чайных листьев. Понятно, что варево, которое получалось в результате, не обладало никакими привлекательными вкусовыми качествами. Крестьяне искренне не понимали, что находят господа дворяне вот в подобном напитке. Страсти вокруг чаепития были не только в России, но и за рубежом. В 1773 году в США произошел известный исторический конфликт под названием «Бостонское чаепитие». Этот конфликт стал катализатором противостояния между американскими колониями и Великобританией, которое в конечном итоге привело к американской революции. В 1795 году чайный напиток приходит в моду, а в течение 19 столетия он полностью вытеснил старинный русский сбитень, который приготавливался с использованием меда и специй. Так как чайные листочки изначально стоили очень дорого, хозяйки помещичьих домов, покупая таковые, прятали их не в кладовых, не на кухне, а в своих спальнях, в комодах. Вот именно в Пензенской губернии у нас здесь произошел такой случай. Одна из хозяек решила блеснуть наличием изысканного блюда, и когда собрались гости, появилась на пороге чайной комнаты с большим блюдом. Горкой были рассыпаны черные крупинки по нему. Последовал такой текст: «Ну, спасу больше нету. 6 раз промывала, а вода все равно черная». И вот этими черными крупинками она кормила гостей, а те не понимали, за что все-таки плачены такие деньги. Существовал ведь и национальный русский напиток, который являлся серьезным конкурентом для чая, ввозимого из Китая. Был напиток из чисто русский, который называли копорским чаем и заваривали его на основе листьев иван-чая. Производство иван-чая зародилось еще во времена Екатерины II, но Кипрей не упоминается в кулинарных книгах конца XVIII века, а его распространение было стремительным. Копорский чай стал головной болью для торговцев китайским или кяхтинским чаем. Считается, что именно жители Копорья первые догадались, что можно зарабатывать таким образом. Они заготавливали впрок эту траву, поставляли сначала в Новгород, а затем уже и в Петербург, и в Москву, соответственно. И говорят, что к царскому столу подавали чай только из Копорья, что якобы у нас здесь необыкновенная земля, поэтому чай обладает особыми вкусовыми качествами. Чай долгое время в России, вплоть до середины, по крайней мере, 19 века, был дорогостоящим напитком, и большинству простого народа настоящий чай из Китая, в общем-то, был не по карману. Но хитроумные купцы для того, чтобы повысить свои продажи, их количество, шли на всевозможные ухищрения. Добавляли к чаю все, что угодно. В ход шли и листья с деревьев, сучки, иногда просто трава, сорванная с земли, и добавляли даже ружейную дробь. При заваривании ружейная дробь оседала на дне, а более легкие части такого коктейля всплывали вверх. Копорская трава, там это кисло и дешево. Крошево, кисло и дешево. Что это китайская трава. А на самом деле его подмешивали. То есть мешали с китайским чаем, добавляя туда, может быть, там и не только иван-чай. Продавали дорого, а на самом деле, да, себестоимость была гораздо дешевле. К началу XIX века иван-чай был уже довольно широко распространен и представлял настолько существенную проблему для чайной торговли, что вопрос о пресечении фальсификации решался на уровне кабинета министров и лично царя. Указами 1816 и 1819 года был введен запрет на сбор кипрея и продажу напитков из него.
Московские купцы сколотили большие состояния на торговле чаем. В их числе был и род Перловых. Еще в 1787 году Перловы основали чайную торговлю в рядах на Красной площади, предшественниках современного ГУМа. В 1887 году Александр III возвел их в дворянское достоинство. Из купеческого сословия Перловы перешли в дворянское. На гербе новоиспеченных дворян появились ветви и листья чайного растения. Таким образом были отмечены их заслуги в развитии чайной торговли. Чай, тем более черный, крепко заваренный, вызывал потребность заесть его чем-то сладким. И, в свою очередь, это тоже способствовало развитию кондитерского дела. Поначалу почти все кондитеры в Петербурге и в Москве это были французы и итальянцы, приехавшие на заработки в Россию. Конфеты в лермонтовское время были экзотикой. Их готовили частные кондитеры, и секреты своих рецептов не раскрывали. Долго в Пензе ходили курьезные анекдоты о скупой богачке Кожаной, бабушке Екатерины Александровны Сушковой, адресата любовной лирики Лермонтова. Один раз в год на собственные именины давала бал, на котором не было иных конфет, кроме как собранных ею в продолжении всего года на других балах, для чего и носила всегда огромный редикюль. Хотелось купить что-то необыкновенного в Москве. Обязательно, чтобы это была хорошая булочная Филиппова, чтобы это была фабрика Абрикосова, где он покупал помадку, а шоколад он заказывал только у ЭНМа. И я вот сейчас смотрю на эту тарелочку с сушками. Во многих письмах есть, чтобы привезти сушки с мурашками, то есть с маком. Евгения Яковлевна очень любила халву, а в Таганроге ее назвали алва. И во многих письмах Антон Павлович, что не забудьте для мамаши купить алвы. Композитор Карл Владимирович Фельдман, автор более 200 музыкальных произведений, созданных в начале 20 века. Но самые яркие, сказочные — это, несомненно, сладкие танцы фабрики НН. Вальс, карамель, синяя птица, кекс, галоп, танец какао, шоколадный вальс. Эта музыка не была призвана пробуждать чьи-то глубокие мысли, сильные чувства. Ее задачей было звучать фоном в чайных, торговых магазинах и кондитерских. В второй половине XIX века чаепитие распространяется во всех слоях российского общества. Появляется и сеть дешевых чайных, которые в том числе использовали революционеры, народовольцы, эсеры для ведения своей революционной пропаганды. Но власти, опять же, не сидели сложа руки, полиция часто закрывала такие чайные. И еще в дешевых чайных хорошо зарабатывали чиновники низших классов, поскольку действительно в то время еще люди не в состоянии были самостоятельно написать прошение в какую-то казенную канцелярию. А чиновники были не только грамотны, но и имели огромный опыт в составлении всевозможных официальных казенных документов. И вот на основе устных просьб людей, имеющих порой и деньги, но практически безграмотных, в дешевых чайных как раз чиновники и писали прошения в официальные учреждения, в официальные канцелярии. Сама чайная церемония вызвала к жизни появление целого набора сопутствующих атрибутов. И чайные сервизы, полоскательные чаши, чайницы. И обратите внимание, чайница выполнена из стекла, но у нее латунная крышка. Эта крышка служила мерой чайной заварки. Чай был дорогой, и заваривали его не так много. Например, по правилам хорошего тона в то время нельзя было выпивать более 3 чашек. Было дурным тоном пить чай из блюдца и дуть на чай. Изначально перевернутая вверх дном чашка означала окончание чайной церемонии, то, что гость больше чай пить не будет. Но после военной кампании 1812 года появилась новая традиция. Знаком окончания чаепития была положена в чашку ложечка. Появилась еще одна особенность чайной церемонии – добавлять в чай крепкие напитки – ром или коньяк. В Царском мы застали у Маёшки пир горой, кончишься непременной жонкой. Причем обнаженные гусарские сабли играли не последнюю роль. Служа усердно своими невинными лезвиями,
Вместо подставок для сахарных голов, облитых ромом и пылавших великолепным синим огнем, поэтически освещая столовые, из-за которых эффекта ради были вынесены все свечи и корсели. По русской традиции чай должен был быть крепким. В стихотворении Петра Вяземского, который прожил в Пензенской губернии 2 года, удалившись в добровольную ссылку из столицы, писал: «Час дружеских бесед у чайного стола, хозяйки молодой и честь, и похвала по-православному, ни на манер немецкий, не жидкий, как вода или напиток детский, но Русью вещий, но сочный, но густой, душисто льется чай янтарного струей». Сам-то Федор Михайлович всегда любил пить чай из стакана, серебряным стаканником. Нужно было Федору Михайловичу обязательно видеть, какой цвет чая. И Анна Григорьевна говорила о том, что часто, налив себе чай, уйдя в кабинет, Федор Михайлович вдруг возвращался и говорил: посмотрел, цвет не тот. Добавлял заварки или отливал заварку, разбавлял кипятком. И уже тогда, иной раз по 3 раза, пишет Анна Григорьевна, приходил туда-обратно, чтобы достичь именно того цвета, который Федору Михайловичу хотелось видеть. Сохранились воспоминания фрейлины Анны Федоровны Тютчевой о салоне Карамзиных, где часто бывал Михаил Юрьевич Лермонтов. Угощение состояло из очень крепкого чая с очень густыми сливками и хлеба с очень свежим маслом. Перед началом вечера София, дочь Карамзина, создавая уютные группы для собеседников, она умела устроить так, что каждый из гостей совершенно естественно и как бы случайно оказывался в той группе или рядом с тем соседом или соседкой, которые лучше всего к ним подходили. По церемонии чаепития в доме Арсеньевой была отведена отдельная комната. Конечно, не всем это было доступно. Если не было такой возможности, то обычно в барских домах стоял отдельный столик в столовой комнате. Но чай, конечно, могли пить где угодно. Все засядут, бывало, за круглый стол, на котором дымится исполинский самовар, закурят трубки и папиросы и ведут толки об искусствах и о литературе. Неотъемлемой частью чайного церемониала в XIX столетии, как и сейчас, был самовар. Исконно русское слово, символ русского чаепития. Исторически сложилось так, что у самовара было множество имен. В словаре Владимира Ивановича Дали мы находим такие слова, как самоварец и даже самодур. Ветчане называли его самогреем, а жители Курска называли самокипцем. Прекрасно самовар воспел Петр Андреевич Вяземский, который писал: «Где ж самовар родной, семейный наш очаг? Семейный наш алтарь, ковчег домашних благ, в нем льются и кипят всех наших дней предания, в нем русской старины живут воспоминания. Он уцелел один в обломках прежних лет и к внукам перешел неугасимый дед. Он русский рококо, не стройный, неуклюжий, но внутренне хорош, хоть некрасив снаружи. Он лучше держит жар, и под его шумок кипит и разговор, как прыткий кипяток». Существовало 2 основных центра производства самоваров. Это Урал и Тульская губерния. Но если на Урале изготовление самоваров в 20 веке сократилось до минимума, то Тульская область до сих пор остается главным центром их производства, пожалуй, даже во всем мире. На первом плане сервировочный столик, на котором стоит бульетка. Это такой специальный прибор, который целый вечер позволял пить горячий чай. Воду кипятили в самоваре и переливали в бульетку. Внизу была или спиртовочка, или свечка. И весь вечер поддерживали температуру, чтобы пить горячий чай. Бульетки были разных типов, разных форм. Были бульетки с ситечком, в которых заваривали сразу кофе. Например, у нас есть такая бульетка. И даритель, который ее принес, сказал, что бабушка заваривала там целебные травы. Манера заваривать чай с использованием 2 или даже 3 чайников была введена знаменитым князем Куракиным Александром Борисовичем, который был послом в Париже в наполеоновское время, и молва не случайно называла его алмазным князем за любовь к украшению своего облика огромным количеством драгоценных камней. Уникальной русской традицией, не имеющей аналогов в мире, стало питье чая с лимоном, который часто называют русским чаем.
Эта мода появилась благодаря русским купцам в XIX веке, когда в чай начали добавлять дольку лимона. Примечательно и то, что в России чай не только пьют, но и кушают. Как говорили в старину, чай кушать подано. Этот ритуал подчеркивает особое место чая в русской культуре, где он становится не просто напитком, но частью изысканного застолья. Известна история встречи в 1802 году в одной из мюнхенских гостиниц князя Шаховского и Гёте. Поэт пригласил князя на чай. Но последний, ничего не увидев на столе, кроме чая, без всяких церемоний заказал бутерброды и что-то сдобное. Вечер прошел в приятных беседах о немецкой и русской литературе. На следующий день, к удивлению Шаховского, он получил счет за все съеденное. Гёте отказался платить, так как приглашал Шаховского только на чай. Чай становится для нас, русских, не просто историей про чай. Это история нашего общения. За чаепитием ведутся толки об искусствах, о литературе. Чаепитие становится тем местом, где рождается русский романс. Сегодня здесь во время чаепития подписываются важные договора и решаются важные вопросы. Это неотъемлемая часть нашей сегодняшней жизни и нашего сегодняшнего уклада.